Вы мне направление дайте? Начинаем. Уважаемые товарищи, сегодня мы будем обсуждать SMM – Social Media Marketing. На сегодняшний день это важнейшее направление не только в партийной работе, но и в экономике в принципе. И если брать, так сказать, продвижение, маркетинг как науку, то действительно на сегодня она занимает очень большое место для не только продвижения товаров и услуг на территории нашей республики, но и для продвижения политических некоторых идей. Что ж, для простоты, может быть, для наших товарищей следует разжевать следующим образом. 100 лет назад большевики овладели СММом в совершенстве. На тот момент передовые методы агитации, политической борьбы, передачи информации были в руках у большевиков. Газета, листовка на тот момент являлись для нас основными средствами. На сегодняшний день для людей это является смартфон, компьютер, планшет. Благодаря им мы с вами общаемся и каждый день в современном информационном, так сказать, обществе потребляем огромное количество информации. Но, учитывая, что сегодня мы не можем попросту закидать людей нашими идеями, нашими, так сказать, программными тезисами, мы должны понимать, на какой конкретно, так сказать, слой населения мы должны работать. Для этого существуют разные аналитические инструменты, с помощью которых мы будем вычленять тех людей, на кого мы должны ориентироваться конкретно. И кто уже за нас, и где мы можем гораздо усилить нашу деятельность. Недавно я вернулся с Центрального комитета нашей партии с курсов по агитационно-пропагандистской работе в интернете. Там мы изучили такие вещи, как аналитика Google, аналитика iCubus и другие средства, с помощью которых мы вычисляем, опять же, даже упоминаемость нашей политической партии в социальных сетях. Мы находим лидеров общественного мнения, тех, кто чаще всего употребляет хэштеги, слова, связанные с нашими идеями, с нашей программой и прочими такими моментами, ключевыми словами. Вы помните, раньше было популярно облако тегов выставлять, скажем так, на сайте, что больше всего ищется. Сейчас это больше стал аналитический инструмент, с помощью которого мы будем вычленять и определять, что является важным и актуальным для людей, для потребителя, для избирателя, для народа. Кому как угодно и легче говорить. Но мы с вами как товарищи все-таки должны говорить конкретно о людях, а не об избирателях, потому что мы тут не по 5 сроков подряд в Госдуме сидим, как говорится. Но что я хочу сказать. Сейчас на носу выборы в Государственную Думу Российской Федерации, что для нас является важнейшим этапом в работе, в борьбе за наши идеи, в том числе за их продвижение, за умы избирателей, за умы народа, за умы людей. Благодаря этому, так сказать, наша партия и существует. Это выборная деятельность, это защита интересов наших избирателей, наших, так сказать, сторонников и народа в целом трудового. Для этого нам необходимо на сегодняшний день изучить и подробнейшим образом овладеть современными технологиями, такими как SMM, такими как таргетированная реклама, продвижение. Это касается не только, скажем так, групп, пабликов, связанных с официальными аккаунтами нашей партии, КПРФ, ЛКСМ, наших союзнических организаций, таких как «Дети войны» и «Русский лад». Это касается в том числе и наших собственных аккаунтов в социальных сетях, где мы также можем подавать информацию, исходящую не только от наших центральных органов, но и от наших местных товарищей, местных. Вдруг вы совершили какое-нибудь доброе дело, пошли, посадили саженцы, скажем так, семьей, взяли на баланс, так сказать, на содержание животное в центре передержки, помогли кому-то. Это надо освещать в любом случае. Продвинули закон, инициативу, увидели, что там где-то лужа
позвали коммунальные службы, добились того, чтобы эту лужу убрали, так сказать, то вполне себе мы можем этим гордиться, так как это реальные дела, с помощью которых мы помогаем, так сказать, людям напрямую. И в целом наша работа должна освещаться в социальных сетях. Думаю, мы уже, так сказать, так как люди нового поколения, новой формации, готовы работать, но просто нам нужно и необходимо это все систематизировать и выстроить единую цепочку взаимодействия друг с другом, начиная от центрального комитета, заканчивая первичными организациями на местах и отдельными коммунистами. Потому что интернет – такое средство, благодаря которому мы можем написать кому угодно и о чем угодно, и сказать свое мнение, и услышать мнение другого человека. Ну, пожалуй, я не буду слишком затягивать со вступительным словом, и так много сказано, и уступлю так место нашим сегодняшним лекторам. Спасибо большое за внимание. Спасибо еще раз Андрею Данилову, политологу. Как он уже сказал ранее, да, у нас все-таки важным акцентом на сегодняшний день становятся это вот социальные сети. Именно говоря о том, что мы должны вести, как мы это должны вести, какой контент подбирать, ну и делать, естественно, качественный контент, который будет полезен. Все зависит, конечно, от вашего направления, в какую сторону вы будете двигаться. Сегодня я подготовил вам базовые рекомендации и инструменты для работы в социальных сетях. В прошлом году, в декабре месяце, я прошел обучение в Агентстве развития человеческого капитала на Дальнем Востоке и Арктике, в городе Владивосток, в главном офисе. Мы собрали всех вот дизайнеров, СММщиков, да, грубо говоря, со всей страны, начиная от главного специалиста отдела СММ Красной Поляны в Сочи, заканчивая вот Владивостоком. У нас вообще вот сегодняшний наш диалог мы хотели провести вот в формате обсуждения, но почему бы и нет, да, вот Лиза, надеюсь, меня поправит в некоторых местах, потому что я в плане дизайна не очень разбираюсь, да. Сегодня я хотел поговорить о конкретно Инстаграму, да. Почему именно Инстаграм? Здесь приведена статистика о всех самых топ-5 популярных социальных сетей на территории России. Это начиная от Ютуба, ВК, Инстаграма, Фейсбука и Одноклассников, да. Здесь статистика по количеству сообщений, сразу говорю. YouTube набирает наибольшее количество сообщений, это комментарии. ВК больше, потому что, сами понимаете, это социальная сеть, которая зациклена на том, чтобы общаться. Это нормально. Инстаграм чуть-чуть поменьше. Фейсбук еще меньше, и Одноклассники с Фейсбуком почти наравне идут. Но почему мы будем разбирать Инстаграм? В Инстаграм число активных авторов вышло на первое место. То есть, если судить по авторам, то Инстаграм лидирует пока что. Это 42,8 миллиона авторов в октябре 2020 года. Против 27 миллионов год ранее. То есть за один год, грубо говоря, социальная сеть набирает 20 миллионов авторов. Это показывает очень хороший актив, показывает то, что над социальной сетью работают. Здесь я хочу сказать, да, почему именно Инстаграм. Мы должны задать себе 3 вопроса. Что мы хотим от своего блога в Инстаграме? Какую пользу он должен приносить? Зачем ваш Инстаграм-аккаунт людям и о чем будет ваш блог? То есть мы должны уметь продать идею, просто преподнести ее, грубо говоря. Важным вопросом в ведении блога, скорее всего, у всех, да, встает эта целевая аудитория, которая только начинает развивать тот или иной контент, да. То есть вы со своим контентом можете расширить задачи аудитории,
закрыть потребности и эффективно привлекать нужных вам людей. То есть вы уже общаетесь с теми, кого вы знаете, кто на вас подписан, проводите опросы, это взаимодействие с аудиторией, которая также уже на вас подписана. То есть вы развиваете ее и активизируете то, что уже есть. Естественно, это аналитика конкурентов с схожей аудиторией по позиционированию. Когда вы будете анализировать, к примеру, других своих конкурентов, так скажем, тех людей, которые могут переманить вашу целевую аудиторию, в нашем случае это, вот, к примеру, другие молодежные организации, которые политических крыльев, да, это как «Молодая гвардия Единая Россия», «Молодая справедливая Россия», ну и, можно сказать, даже сами политические партии, любые другие политические организации. Ответная реакция на действия вашей аудитории, то есть это ответы на комментарии, ответы в сторис, да, ответы, ну вообще вот бывают, когда вот ваш контент развивается, вот кидают вызовы разные, да, много чего бывает, но на это надо давать ответ, не игнорировать. У каждого профиля в Инстаграме, грубо говоря, есть 1 шанс и 3 секунды, мы назвали это так. 1 шанс и 3 секунды – это на то, чтобы заинтересовать человека, привлечь его и оставить у себя, чтобы он шел конкретно за вами. Это начиная от шапки профиля, вечными сторисами, последние 9 постов, аватарка, название профиля, описание профиля и лента. Это очень важные пункты, на которые в будущем будет смотреть ваша целевая аудитория. То есть… Да. Мне кажется, что первый вариант касательно аватарки был получше, хотя с другой стороны, все-таки логотип, все дела, вот шапка конкретно мне кажется, она не очень хорошо подходит, потому что очень много всего, и самое главное, это смайлики. Ну, это самое страшное. Тут пауза в двух концах, потому что именно здесь описывается салон красоты. То есть это потребность у человека, да, он должен конкретно, он заходит на этот аккаунт, чтобы увидеть то, что ему нужно, да. Тут конкретно мейкап, да, прически и так далее. Это салон красоты. Здесь мы видим аватарку, которая прекрасно читабельна, да, сторис. Здесь мы не видим этого. Здесь мы видим контактные данные и так далее. То есть в том плане, то, что здесь более все структурировано, нежели здесь, где мало что понятно. То есть глазу неудобно читать это. Хорошие примеры. Мы вчера, точнее на днях, когда я делал эту презентацию, мы с Викторией очень долго думали, какие примеры подобрать. И вообще, мне кажется, шикарным примером было добавить сюда соду. Сода – это… Она от всего. Она и не только от всего, и у соды очень интересный вот такой рекламный подход, да. К примеру, у нас фильм «Джокер» выходил, сода. Тут у нас сода в театре, да. Сода у нас в Москве оказалась. Сода у нас просто любит кого-то. То есть это, понимаете, это маркетинговый ход с помощью той продукции, которая уже есть. В принципе, все знают эту соду, да, она есть у каждого дома. Эта пачка, она никогда не кончается, это все прекрасно знают. Но при этом какой хороший пиар идет с помощью публикаций. Также мы решили рассмотреть такие важные, на мой взгляд, по крайней мере, интересные посты. Это пост Минераловодского отделения комсомола, который взял с московского комсомола, да, пост, вообще комсомола, да, России. Это что такое комсомол? Здесь они использовали такой момент, как меньше текста, больше картинок. Это карусель называется, когда ты пролистываешь. Карусель хороша тем, что когда ты посмотрел на первую фотографию и, например, нажал вот здесь кнопочка «Еще», да, текст пошел. Ты нажал на это, этот пост у тебя выйдет потом через минут 10 опять. Только будет вторая картинка. Это, понимаете, вот заинтересованность поднимается. Ну, у меня, по крайней мере, так работает. Вот с Инстаграмом у Тумана. Не понял просто. Я потом дальше объясню, покажу. Здесь, почему я добавил вот именно вот этот вот пост, он мне очень понравился, потому что он оригинально подходит под тематику
Центра политической учебы Астраханского областного комитета комсомола. Ну, то есть вы прекрасно видите, да, само оформление обложки, да, как идет Карл Маркса, Бибек, да, то есть все понятно, все в таком духе новом, молодежном. Как мы сказали ранее, да, мы должны привлекать целевую аудиторию, ту, которая может быть у наших конкурентов. Наши конкуренты – это политические источники, это политические партии, политические организации, общественные организации, это очень много. Мы решили взять Инстаграм Илтумен, Единая Россия и Справедливая Россия. Мы все прекрасно видим, вот Инстаграм Илтумен, он более в таком новостном стиле, да, как и многие здесь остальные, но Инстаграм Илтумена, он в таком синем тоне, да, однотипным и однотонным делается, что, в принципе, нормально для новостных источников. Инстаграм и Единая Россия. Мы видим, да, попытка сделать что-то идентичное, но неудачно. Вот такими вот постами, да. Это, мне кажется, ну, на мой взгляд, по крайней мере, не очень. Спорный вариант, потому что, с одной стороны, вечная лента, которая в таких случаях используется, она устарела давным-давно, но для новостных каналов в целом вот такая вот различная в ленте неструктурированность тоже абсолютно обычный вариант, потому что новости и заголовки, хотя, конечно, будет в идеале фотографии. Просто фотографии, да. Ну, вот но это зависит от того, какой профиль ведется. Ну вот тут видите тоже опять палка в двух концах. С одной стороны, если будет также однотипно и одноцветно, да, как у Тумена, грубо говоря, то это будет со временем надоедать. Я вот сколько сижу, смотрю, да, ну, просто пролистываю. Интереса уже не хватает, сил нету вот на вот это. Огромные заголовки, цитаты. Потом еще к этому посту идут огромные текста с 3 абзацами. Но, в принципе, это нормально для парламента нашей республики, где доклады и так далее. У Единой России немножко чуть-чуть вот, может быть, ну, у вас бывают же такие моменты, когда вот Инстаграм-аккаунты, да, начинают менять свой дизайн, да, резко или плавно, может, это попытка вот этого сделать, то не могу сказать. Инстаграм «Справедливая Россия», он, скажу, вот, ничем оригинальным не отличается. Что у якутского отделения «Справедливой России», что у московского отделения, что у всех ленинградского отделения, у всех одинаковые посты, у всех одинаковые. Все идут вот с такой обложкой, с одинаковыми надписями, просто у нас добавляется тумус. Все. Это все. Немножко про вот материалы, которые мне вот подкинула Виктория. Это магазин косметики, корейской косметики Skin Time. Карина Рис, если не ошибаюсь, да, инстаграм-блогерша, и немного о самой ленте, да, вообще. Вот то, что сказала Лиза. Skin Time, вот мы опять же видим тот пример, когда видно логотип и конкретно структурированное описание. В описании у нас, если я не ошибаюсь, 150 символов помещается. В эти 150 символов мы должны заинтересовать, рассказать о себе и сказать то, что мы можем сделать или что вы можете сделать. Ну, грубо говоря, описать себя, при этом так, чтобы заинтересовать человека. 150 символов. Вот это уже хороший пример. Вот. Также мы видим прекрасно вот, актуально в таком стиле сделано, одинаковом, да, но при этом имеет свою оригинальность. Да? Все мы прекрасно понимаем, значок другой, значок такой-то, но у них своя стилистика, они ее придерживаются. Это же отдельный бренд, мы все это прекрасно понимаем. Хочу обратить внимание также, вот на ссылка Инстаграм-аккаунта и название Инстаграм-аккаунта. Многие думают, что поиск идет по вот этой ссылке. Поиск идет по названию аккаунта, по названию. Если у меня, к примеру, в Инстаграме написано Сергей Харлапьев и вбить Сергей Харлапьев, он будет искать по названию, не по ссылке. У меня по ссылке вообще там другое написано, там набор букв у меня, к примеру. Но все-таки это очень важно, иметь читабельный ник, потому что если человек строит свой бренд относительно ника, то человек будет искать ник. Если относительно своей личности, как имя, фамилию, то он будет искать, соответственно, ник. К примеру, у нас вот во Владивостоке были такие примеры, то что у нас вот
здесь вбивали в самой ссылке, да, вбивали имя, фамилию, а здесь вбивали, к примеру, молодежь Дальнего Востока в городе Владивосток. Вот так вот. В принципе, это описывает их, ну, она же молодежь, правильно, она же относится к молодежи. И немного затронув ленту, да, вот что Лиза сказала, просто фотография. Просто фотография. Вот здесь мы прекрасно видим эстетику, да, хорошую цветовую гамму в ленте и так далее. Вот, затронув визуальные тренды 2020 года, это вот как раз-таки, что я и сказал, это эстетика, животные, типография, видеоконтент, карусель и приглушенные постельные оттенки. Вот. Еще, что могу добавить касательно трендов, это тренд на простоту. Уже Да. не надо делать какие-то вычурные обработки, не надо вообще страдать над контентом, достаточно просто взять телефон и сделать фотографии, даже обрабатывать. Некоторые блогеры вообще не используют ее больше. Ну, эстетика, это уже вам и так всем прекрасно понятно, это искусство, внимание к деталям, элементам жизни и так далее. Животные, вот тут очень интересно. Все прекрасно знают, опять я говорю, да, все прекрасно. Ну, это и так и есть. Котики, к примеру, те же самые котики, они набирают миллионы просмотров на том же YouTube, миллионы лайков в Instagram. Это и есть тренд. Типография – это шрифты. Очень большое внимание в 2020 году начали уделять шрифтам, именно заголовкам, самому тексту, подбору шрифтов. Видеоконтент – это сама лента, сторис и ИГТВ. ИГТВ тоже очень под конец 2020 года начала набирать хорошие обороты, потому что она приносит достаточно большую статистику, активность в плане просмотров профиля и самого видео. Почему лента, да? Потому что когда вы постите видео большое, да, в 3 минуты, к примеру, в ИГТВ, можно залить сокращение в ленту, сокращенное видео, да, небольшое, что туда и туда будут набирать актив. Это уже неплохо. Карусель, вот как раз-таки, вот Слава не понял меня, да, но карусель – это когда формат полезный и удобный. Почему? Да? Потому что он побуждает любопытство, мотивирует к действию, повторно показывается в ленте. То есть, когда ты долго сидишь на одном посте, смотришь его, читаешь, и не лайкнул, к примеру, или посмотрел одну фотографию и пролистал этот пост, когда ты зайдешь снова в Инстаграм, нажмешь обновить ленту, он тебе может выдать этот пост. Там с какой-то вероятностью выдает заново. Но при этом... Со второй фотографией, да? Да, уже с последующей фотографией. Это тоже очень интересный формат, который Инстаграм недавно добавил. Что, в принципе, нравится. Разбавление ленты так или иначе нужно. Приглушенные постельные оттенки, да, это мы видели вот на предыдущем слайде, последний пример. Вот это как раз-таки тот момент, это мягкий голубой, мягкий желтый, все такие постельные оттенки, они очень сейчас популярны, до сих пор, наверное. Многие вот задавались вопросом и у меня, и во Владивостоке, да, полезные вот инструменты, сервисы для работы именно с видео, фото, материалами. Самым лидирующим, на мой взгляд, которым я лично пользуюсь, это Canva. Самый простой, удобный, много шаблонов, сторис, не только Instagram, Facebook, Одноклассники, YouTube, презентации, логотипы, актуальные, все в ней, в принципе, есть. Но очень, вот, так скажем, обширно сделано, очень обширно, и, конечно, есть свои недочеты, но если работать в плане узконаправленности, да, например, как PicArt, да, это инструмент конкретно фоторедактор. Помимо эффектов и фильтров, он может предложить неплохой выбор шаблонов для ярких фонов и творческих эффектов камеры. Чем она удобна, то что ее можно запустить именно с компьютера. PicArt? Нет, Canva. Ни одна из программ, тех, которые у нас практически не имеет, я имею в виду ресурсы на
если ее закачать с интернета. Порой вот видео, я к тебе уже обращался с видео, я так его не загрузил, чтобы не было. Будь то Wi-Fi, будь то интернет, он не загрузился. Только с компьютера уже я его загрузил. Она легко сразу зашла. Формат может. И удобнее обрабатывать, ну, соответственно, работать на компьютере, нежели на телефоне. Ну да, вот. Ну я вот работаю именно на телефоне, да, вот. Мне почему-то вот на телефоне удобнее Canva пользоваться. Конечно, есть, конечно, свои моменты, когда вот, ну, текст передвинуть, текст увеличить неудобно бывает. Но, в принципе, инструментов достаточно. Бесплатных и базовых инструментов этого, мне кажется, достаточно. Следующее приложение, да, если вы сможете продумать концепцию, да, вот, и не сомневаетесь, вот, к примеру, как будут выглядеть у вас посты в ленте, да, ну, как они вот, к примеру, вот как в том примере последнем, да, чтобы они гармонично вместе нормально смотрелись, цветовая гамма, глубина и так далее, то можно вот воспользоваться этим приложением. Оно, ну, выдает именно шаблон ленты, куда можно загружать картинки и смотреть, как это все будет вместе. Ну, это так, если узконаправленная деятельность, кого это вот очень затронет в Инстаграме, захочется прямо этим заниматься. В принципе, все остальные приложения, они вот, 4-е и 5-е приложения, да, они вот заострены на том, чтобы вот фото редактировать. Ну, кроме Story Art, да, он добавляет эффекты, шаблоны для сторис в Инстаграме. Тоже я нередко им пользуюсь, но в принципе Canva это в себя уже вмещает. Вот. Последнее приложение, оно в основном акцентируется на то, для видео, ну и фоторедактирование, но больше его используют для видео, огромное количество функций, приятный интерфейс, как вот на моем опыте, да, удобство в использовании. Ну, там много всего есть, это начиная от музыки, заканчивая звуковыми эффектами, голосом за кадром, легкая синхронизация музыки и видео, это все удобно в этом приложении. Подводя итоги, да, мы сейчас вспомним 5 шагов, которые вот, помогут нам, в принципе, вести адекватно свой Инстаграм. Первое – это помните, что ваша целевая аудитория использует соцсети. Многие забывают о том, что у них есть вообще соцсеть. Когда презентацию мы только начинали, я сказал, что целевая аудитория – это те люди, с которыми вы общаетесь. То есть вам надо знать, для чего соцсети используют ваши вот подписчики, ваша целевая аудитория. Для общения, развлечения, для вдохновления и позитивного познания нового. Второе. Создавать качественный контент. Читабельный и грамотный, визуально привлекательный, с хэштегами и призывами к действию. То есть читабельный и грамотный. То есть это грамотность в самом тексте. Это то, чтобы вот текст у нас не был с абзацами, с точками. Все это чтобы было. Пунктуальность, да? Пунктуация. Самое главное, что, наверное, касательно текста стоит сказать, что вот эта вот возможность не ставить точки – это отдельный такой символ текстовый, который он не виден. Невидимый символ. Да, его нужно найти в интернете, либо есть специальные боты в Телеграме, которые автоматически проставляют этот самый символ на пустые абзацы. Вот. Визуально привлекательный. Как мы сказали, у нас есть только один шанс и 3 секунды, чтобы привлечь человека. У нас есть один шанс. Потому что если мы не успеем за это время его привлечь, ну, смысл, он уже не будет воспринимать эту информацию так, как он мог бы воспринять ее вот, при хорошем контенте. С хэштегами и призывами к действию. Это самый последний важный пункт. Хэштегов можно вмещать 30. В пост, если я не ошибаюсь, 30 хэштегов. Но надо использовать только 5. Ну, минимум 5. Потому что можно оставить хэштеги в комментариях. Ну, И они будут работать. Да, хэштеги можно также отправлять, кстати, вот в комментариях, да, оставлять. Это очень интересно. И
Почему интересно? Потому что когда в комментарии ты оставляешь хэштег, они уже сразу перелетают на этот пост, и у них комменты открыты, да, если не ошибаюсь. И они могут сразу написать свое мнение, к примеру. Вот. Почему рекомендуется использовать только 5 хэштегов? 5 хэштегов – это достаточно. Не надо выбирать, вот, к примеру, хэштеги, как вот хорошие примеры LOL, Fun, Instagram, Love, да. Если часто использовать эти хэштеги, ваш аккаунт отправляется в теневой бан. Потому что в теневой бан это говорит о том, что ваши публикации не будут высвечиваться в рекомендациях, не будут высвечиваться в ленте. Каждый раз разные нужно использовать. Не то, что каждый раз разные, а стараться не использовать такие популярные хэштеги, которые не содержат этого контента. К примеру, есть те публикации, где человек просто, к примеру, руку фотографирует, это любовь, хэштег «любовь». То есть, понимаете, да, хэштег не отражает содержание, а мы должны отражать в хэштеге свое содержание поста или фото. Призывы к действию. Призывы к действию – это, к примеру, сделать репост или в конце поста, короткого поста, задать вопрос. А ваше мнение, а как бы сделали вы, а как вы считаете, может быть, вот надо было сделать так, да или нет? То есть вы начинаете диалог с аудиторией, вы начинаете сподвигать ее на то, чтобы она поднимала свою активность, чтобы она разговаривала с вами. И, возможно, в будущем и поднимала ваши проблемы, предлагала и так далее. Сочетание разных типов контента. То есть это начиная от названия, снимка, короткое видео, розыгрыши и опросы. Вот эти все типы контентов, их можно совмещать. Никто же не запрещает, правильно? К примеру, вот Instagram Ultumen, у него вот новостной тип, да, у него для снимков, грубо говоря, для отчета, да, перед людьми. Но при этом на День Республики вчера, 27 апреля, он провел опрос у себя в сторис. Это же может сделать каждый. 1 мая у нас близится праздник, да, мы можем задать вопрос, а пойдете ли вы на 1 мая? Или что вы будете делать на 1 мая? Ну вот, устраивать разные розыгрыши и опросы. Короткие видео, да, короткие видео – это наравне с ТикТоком. Инстаграм сейчас, они все соцсети переманивают друг друга, вот эти вот фишки, сторис, клипы и так далее. Инстаграм тоже не хочет от этого отставать. Остроумие и юмор, да, почему вот все-таки на этом стоит сделать отдельный акцент, это то, что развлекательный контент, позитивный, который вызывает позитивные ассоциации, да, это сейчас самый популярный. Самый популярный. Вот, к примеру, тот же Фочан, да, тоже их больше 5, да, больше 10 аккаунтов в Инстаграме, да, Фочана, разного. И при этом он набирает миллионы подписчиков. Ну, вот это вот мой пост, который я сделал в Канне, да, элементарно. Кто не спрятался, тот в военкомат, да. Анализ. Это тоже очень важный аспект ведения вот какого-то Инстаграм-аккаунта бренда или торговой продукции, общественной организации, как наша, да. Это контроль контента наших вот конкурентов и так далее. Мы должны при общении или при переписке, или в сторис, да, добавлять вот ценности нашей публикации. То, что эта публикация, ну, реально не просто так. Она полезна будет для тебя. Она вот нужна тебе, ты узнаешь что-то новое. Или, к примеру, если это конкурс, ну, то ты можешь победить, и почему нет? У нас скоро «Земля талантов», мы можем с вами коллективно запустить хэштег какой-то «Земля талантов 2021 ЕКТ», да? Почему нет? У нас 1 мая мы можем сделать, как мы, «Красные в городе», да? Хэштег «Красные в городе» ЕКТ тоже можно запустить. И в плане того, чтобы мы все сделали разные посты с разными фотографиями, но под текстовку, под то, что мы подразумевать будем, это 1 мая. Это то, что у нас будет, к примеру, мероприятие в парке. Почему нет? Ответы на вопросы, да.
предложения дополнительные. Ну, то есть бывают те моменты, когда ты написал пост или сделал сторис, и человек, ну, он задал тебе вопрос, а где ты вот взял вот эту информацию об этом? Ты можешь ему покидать вот интересную информацию, дополнительную информацию источников или еще чего-либо, да, то есть или все в своей аудитории кинуть это, чтобы она вот, ну, этот человек реально кидает делает достоверную информацию, делает качественную информацию. Почему его мы не должны не слушать, правильно? Мы будем его слушать. Или благодарность за активность, то есть блогеры, как вы сами знаете, очень часто благодарят своих подписчиков за то, что они их поддерживают лайками, репостами, комментариями, да хоть дизлайками тоже есть такие у нас блогеры и так далее. Это тоже актив, это тоже хорошо. И когда мы будем благодарить их за активность своих подписчиков, мы будем говорить, ну то есть подписчик будет знать то, что да, я все-таки делаю что-то, и меня за это благодарят. Вот. Это был последний слайд, и что я хочу сказать, что все-таки мы должны уделить очень большое внимание вот нашему инстаграм-аккаунту, не только комсомолу, да, не только вот инстаграму Славе, не только своему инстаграму, да, вот мы должны, мне кажется, следить за инстаграмом друг друга, да, рекомендовать какие-то, вот сегодня, к примеру, мы создадим, ну, может быть, не сегодня, может быть, завтра, да, ну, 4 человека, да, которые будут распределять, вот сегодня Лиза сделает пост про это, завтра я про это, про какое-то мероприятие, и мы можем делать репосты друг друга, мы будем обмениваться той целевой аудиторией, которая у нас уже есть, набирая при этом еще больше. Взаимопиар. Да, взаимопиар, это охват аудитории становится больше. Вот, ну, сейчас я слово передам Лизе. Лиза у нас, я ее пригласил, вот мы с Лизой познакомились совсем недавно на моей предвыборной кампании в городе Томот. Лиза помогала мне советами с оформлением агитационного плаката, с преподношением Инстаграма и так далее. Это PDF-файл? Да. А рекомендации по своему Инстаграму можно попросить? Можно, в принципе, разобрать это. А то у меня тоже проблемы с Открыть? Нет. И разобрать. Да, прекрасно. Ага. Всем добрый вечер. Сначала я немного расскажу о себе. Меня зовут Романова Елизавета. Я занимаюсь дизайном профессионально вот уже почти что 1,5 года. В теме SMM я нахожусь куда дольше, где-то 2 года, но более углубленно начала заниматься этим в марте 2020-го, поэтому очень хорошо в этом разбираюсь. Впрочем, раньше я хотела стать блогером на Ютубе, и, конечно же, я этого сейчас не делаю, но опыт у меня есть. В первую очередь я хочу сказать про что такое дизайн, потому что дизайн – это очень важная часть визуальной коммуникации. В целом у дизайна нет точного определения. Дизайн – это такая всем огромнейшая вещь, которую можно даже свести к тому, что это все, что нас окружает. Вообще, это мое самое любимое определение, потому что, ну, например, природа. Природа по факту задизайнила Землю, природа задизайнила человека, который только что родился. В общем, природа – главный дизайнер. И у дизайна, чтобы хоть как-то их определенно структурировать, есть направление. Но, к слову, не все, что не называется дизайном, не есть дизайн. То есть, например, режиссура. Режиссура – это по факту задизайнить кадр в фильме. Дизайн вполне себе. Но мы поговорим про графический дизайн, именно про дизайн как коммуникацию. Соответственно, графический дизайн – это способ коммуникации через образы. Все любые идеи, какие-то смыслы, ценности можно преподнести, чтобы они считывались без слов. Так, для чего он нужен? У дизайна есть важная цель – заставить человека что-то с чем-то ассоциировать. Не обязательно, впрочем, для этого что-то делать. Достаточно лишь использовать правильную, уже какую-то устоявшуюся упаковку.
начиная цветами, например, то, что зеленый цвет – это цвет здоровья, и в целом яркие цвета зеленого – это про активность, зеленый, там, не знаю, деньги, фиолетовый – это магия, воображение и все такое, и заканчивая упаковкой социальных сетей, причем интересным образом, пример которого я приведу чуть ниже. И такие определенные ассоциации изучает нейромаркетинг. Дизайн – это огромная движущая сила, поэтому вот здесь вот представлена станция поезда, и это пример того, как РЖД умело пользуется брендингом. И это еще пример того, что не обязательно быть приверженным нейромаркетингу только, и сделать просто самим, чтобы что-то с чем-то ассоциировалось. То есть, например, вот я как человек, который ни разу не был за границей, но при этом периодически все-таки случается где-то в центральной части России поездить на поезде, вот это оформление РЖД у меня сразу ассоциируется с каким-то путешествием. И, соответственно, очень важно использовать дизайн как инструмент влияния, и оно очень помогает. Дальше я скажу про такую вещь, которая называется целевой дизайн, целевой аудитории. Целевая аудитория – это термин, который используется в маркетинге или рекламе для обозначения какой-то определенной группы людей, объединенных общими признаками или объединенные ради какой-либо цели и задачи. В общем, это может быть абсолютно все, что угодно. Возраст, пол, рост, вес, вне зависимости. И самая покупательная сейчас категория возрастная – это категория миллениалов. У нее определенные есть свои особенности, как и у поколения X, как и у поколения Z, но Z это... Сейчас скажу. Поколение Z это дети моего возраста. То есть я 2005 года рождения, поэтому я один из тех первых годов поколения Z. Ну и как бы мне сейчас 15 лет, поэтому я только буду следующей категории покупателей. Сейчас это миллениалы, люди молодые, люди среднего возраста, молодые это до 35? До 35, да, где-то так. И поколение X, соответственно, люди более старшие. И, соответственно, категория миллениалов сейчас самая покупательная, самая популярная, и их особенность состоит в том, что они не хватаются за что-то одно. Например, они могут получать несколько профессий, в то время как поколение X там обязательно университет, работа и только одна на всю жизнь, могут ходить в разные магазины, отдавать предпочтение разным брендам, то есть если, например, опять же, поколение X будет ходить в один и тот же магазин около своего дома, то в случае с миллениалами, то они могут отдавать предпочтение каким-то еще другим брендам. И самое главное, они предпочитают больше пользоваться интернетом, чем ходить куда-либо офлайн. Например, те же интернет-магазины. Именно поэтому социальные сети сейчас самый простой способ привлечения новой аудитории и создания бренда. Про дизайн в контексте SMM я больше буду говорить именно про бренд, а не про личный бренд, личный блог и так далее, но в целом это близкие понятия. Да, я вот скажу, что бренд – это, в нашем случае, бренд – это вот идеи нашей организации, цели нашей организации. Мы должны их преподнести и должны об этом рассказать каждому человеку. Но мы должны понимать, что вот есть мы, и мы должны сортировать эти идеи. Друг друга мы агитировать можем хоть сколько. Мы должны привлекать ту часть людей, которая об этом вообще ничего не знает. Пришлось мне, конечно, зайти на Одноклассники. Это, наверное, лучший пример, который я только смогла найти, чтобы было понятно и всем видно. Вообще,
изначально вот эта вот идея того, что одна и та же, казалось бы, фраза в разной упаковке зависит от разной целевой аудитории, она мне пришла в Инстаграме, когда я просто листала себе ленту рекомендаций, мне высветилось вот примерно как в Одноклассниках какой-то пост, и вот спустя, наверное, пару часов я вижу точно такой же пост, как в Твиттере. Соответственно, как бы это очень хороший пример того, как целевая аудитория, как визуальный образ привлекает определенную целевую аудиторию. И яркий пример, конечно, следующий будет человек, которого нельзя называть, это Алексей Навальный. Я уже даже, честно, не уверена, стоит ли мне про это говорить, но не думаю, что кто-то будет спорить про то, что у него прям очень сильный бренд, и он заполонил именно социальные сети, а не интернет, а не телевидение. Ну и, соответственно, у него очень хороший вариант брендинга. Шрифт, он простой, но при этом все равно это вроде как необычный open science. Цвета, причем цвета тоже, казалось бы, это цвета российского флага, но синий цвет немножечко другой, что добавляет ему оригинальности. Еще очень интересная, вот у меня мышка, вот здесь вот это вот подчеркивание, оно используется часто и тоже является частью бренда, поэтому такие маленькие детали очень важны и тоже могут добавить уникальности в, казалось бы, совсем простенькое оформление. Ну и, разумеется, ручки. На социальных сетей есть возраст. Определенная возрастная шкала, которая длится около 10 лет, с первых ростков популярности. Вообще, я эту закономерность заметила давно, и когда я узнала про то, что один очень популярный блогер-миллионник начал это использовать, я же такая думаю, типа, круто! Оказывается, что то, что я заметила давно, действительно имеет смысл. Соответственно, вот это пример YouTube. В 2007 году появляется YouTube на российском рынке, появляются первые блогеры по типу Ликея. Ну и, собственно, люди начинают заполонять постепенно YouTube. И очень много музыкальных исполнителей того времени тоже на YouTube приходят. В 2011 году приходит скачок популярности. Много из тех, кого мы знаем как популярных блогеров нашего времени, пришли именно в тот период. Например, ребята из «Спасибо, Ева», это Клик-Клак, это Руслан Усачев, это, в общем, вся... Это Илья Прусикин с Little Big. В общем, вся эта компашка. Это «Спасибо, Ева». В 2011 году пришел Ивангай, пришли Лололошка. В 2012-2013 году, в общем, это такой скачок. До 2016 года шел такой пик популярности, когда можно было что-то сделать на коленке, и это залетит. Стоимость начала появляться реклама, но стоимость подписчиков, ну и стоимость подписчика, соответственно, росла, как и в целом это была, как и в целом популярность. До 2018 года, как я полагаю, пришла стадия взрослости, когда появляется крупная реклама, реклама каких-то брендов, не знаю, банков и тому подобного. И контент сам по себе, он начал расти, его профессиональность вводит монетизация, да, продакшн, необходимо набирать там монтажеров, операторов, и так, снимать студии и так далее и тому подобное. Ну и по наше время спад популярности как таковой платформы идет, но люди делятся на группки по интересам и меньше их сменяют. Появляется очень сильная монетизация со стороны платформы по типу YouTube Premium, 2 рекламы в роликах, в общем, другие способы внутренней монетизации. И сейчас я приведу на примере ТикТока. В целом происходит то же самое. В 2014 году появляется Musical.ly. Где-то до 2018 года он растет, он становится ТикТоком. Получается вот такая вот стадия, вот вторая стадия, потом случается 2016 год, в нашем случае это стадия до 2023 года, соответственно, это стадия, когда можно склепать что-то на коленке, и стоимость подписчика будет маленькая, но она будет с каждым годом все больше расти. Сейчас я перебью, да, то есть вот
люди уже смотрят на социальные сети не как просто для общения, да, не как просто для пиара, а как коммерческая вещь, просто для заработка. Многие YouTube-блогеры, не только российские, но и зарубежные, да, живут на своем контенте, который они делают. Тиктокеры стали очень популярны вот в последнее время. И вот, как сказала Лиза, в будущем, скорее всего, до 2023 года так и останется. Это короткое видео длиной 15 секунд. И за 15 секунд, грубо говоря, ты можешь заработать деньги. Ты уделяешь этому просто минимум времени, но при этом ты зарабатываешь. Ускорила бы насчет минимум времени. Ну, если ты, конечно, с опытом, то... Заморочиться надо. Но есть и люди, которым это интересно, и они с радостью готовы отдать все время этому. Ну и дальше я буду рассказывать про различные плюсы и минусы различных платформ, в частности YouTube, Instagram и TikTok. Касательно YouTube, разумеется, у каждой социальной сети плюс – это формат. То есть YouTube – это длительные ролики, да и в целом группки по интересам – это в том числе и политика. Очень много именно в YouTube как политическое всякое всего. Это одна из таких ведущих, наверное, пост рядом с видеоиграми линий просмотров на YouTube. Но, разумеется, проблема – это высокая планка, нужен свет, нужен оператор, нужно искать либо людей с талантами, у которых заниженная самооценка, потому что они не могут поставить себе большую цену, либо профессионалов, которые, соответственно, знают свою цену. Ценит качество подачи, но самая главная проблема – сложно набирать аудиторию. И лучше всего переводить аудиторию из других социальных сетей. С Инстаграмом все попроще, потому что он более молодой, чем YouTube, но все равно проблема есть. Во-первых, опять же, плюс в целом самого проекта, то, что текстовые посты, но при этом короткие ролики в сторис. Для политики, вообще, если так подумать, то любая платформа будет актуальна, потому что это в целом актуально будет, наверное, всегда. Поэтому ведение красивого блога будет не лишним. Но, как я немножечко путалась в презентации Сергея, что есть тема касательно того, нужно ли использовать текст в профиле. В целом можно придумывать различные вещи по типу различных рубрик, те же карусели, там, не знаю, цитаты, ролики. В общем, придумывать что угодно, менять это вместе не только с оформлением определенных фотографий, то есть там дизайн какой-то, можно просто мешать это вместе с отдельными какими-то фотографиями. В общем, конкретно для человека-эксперта все зависит от того, какой это блог. Если блог безличный, то сочетание оформления и просто фотографии – это хороший вариант. Если блог личный, то, разумеется, стоит больше обратить внимание на фотографии, хотя тоже зависит от стиля самого человека. И самое главное – это обязательно должно быть сторис. Сторис – это самая важная вещь в Инстаграме, потому что их видят часто. Именно за сторис в Инстаграм во многом приходят, потому что когда ты листаешь ленту, этот самый пост, он может тебе долго не высвечиваться и быть где-нибудь внизу под каким-нибудь новостным профилем, который постоянно выпускает какие-то посты. Обязательно должна быть хотя бы одна сторис в день, потому что вот человек заходит на профиль, он тыкает на сторис и понимает, что аккаунт живой. А так как сторисы живут 24 часа, то человек, соответственно, видит, что сторис была выставлена сегодня или вчера. Аудиторию набрать сложно, да, но возможнее, чем на YouTube, потому что реклама личных блогов не так сильно в целом ушла, хотя она уйдет еще, потому что взрослеет Инстаграм тоже.
но не рекомендуется. В целом политику в личных блогах особо не рекламируют, потому что эта тема такая весьма опасная. Лучше переводить, опять же, аудиторию из других социальных сетей и таргет. Таргет в Инстаграме очень хороший инструмент привлечения, и для таких очень неоднозначных профилей очень хороший вариант. И последнее, та социальная сеть, которую я просто боготворю, это TikTok. Потому что это действительно лучшая платформа для абсолютно всех. TikTok это получается у нас и для экспертов, и для развлекательного контента. Ролики по 1 минуте – это то время, когда можно, казалось бы, изложить все, что нужно, но в то же время это не так-то уж и много. Много интересующихся в целом людей различными интересами и политикой тоже много. И самое главное, разумеется, стоимость в 0 рублей. Так как у нас TikTok только растущая платформа, то и клепать ролики тоже проще, можно на коленке. В целом вполне реально там взять за один день, снять 7 роликов, чтобы выкладывать их в течение недели. Как раз таки из ТикТока можно аудиторию выводить на другие платформы, хотя и касательно вот того, чтобы создавать ролики, если ролик качественный, то он сразу выбивается. Потому что даже вот в комментариях люди часто пишут, это что, снято на глаз? Потому что люди к качеству не привыкли, но, опять же, качество будет расти, поэтому надо успеть запрыгнуть в последний вагон. Ну и главное, это, разумеется, выкладывать ежедневно. Первое время, пока не соберется какая-то своя аудитория, потому что так TikTok увидит, что человек ведет свой профиль постоянно, человек выкладывает, старается, и хоть какой-то ролик так или иначе в рекомендации должен зайти. Только если все, конечно, не ужасно, здесь надо уметь анализировать и критиковать свою работу. Что, у меня на этом все. Спасибо. Может, какие-нибудь вот есть вопросы? Вопросы не ставите? Есть вопросы у вас? Может, вопросы какие-то есть, предложения? Очень все понравилось, в принципе, сегодня. Надо... Интересно. Ага. В нашем кружке ты В имеешь в нашем виду? кружке, да, посидеть, слышать. Я про ТикТок не понимаю, как можно за один день 7 роликов сделать. В общем, я тут недавно занималась ТикТок и уже подумала, что не мое это. В общем-то, там один ролик мы делали с Марком, вот диалоговые. Во-первых, я заколебалась, мучилась этим интерфейсом, училась пользоваться, вообще ничего не поняла. Не понимаю, как вот это раздвигать видео, потому что там же оно как-то под звук само себя подстраивает. Ну, вообще можно не снимать по платформе. Я, когда пыталась тоже зайти на TikTok, просто снимала на камеру, вообще даже на камеру, а потом в итоге я очень заморачивалась, поэтому ролик, конечно, снимался очень долго, но здесь уже больше даже тема того, что если приноровиться, то будет получаться быстрее. Ну и, разумеется, стоит писать сценарий к роликам. Да, вот очень важный момент, о котором я, кстати, не упомянул, это сценарий. Даже каждому, ну, к примеру, не посту, да, но серии постов стоит писать сценарий. Потому что бывают темы, которые большие. Вот у меня был, к примеру, выезд в Чурапчинский УНУС, да, у меня была командировка с молодежным парламентом. Я там посетил 3 мероприятия. Я, ну, сами понимаете, никак 3 мероприятия в один пост не смогу влепить. Это будет такой огромный текст. Мне пришлось разделить эти 3 мероприятия на 3 поста. В принципе, я думаю, это так и стоит делать. Как я ездила на Ленинской столбы, обо всем рассказывала постепенно, да? Да, вот в таком духе. И последний это было IGTV. Ну, можно так, почему нет? Можно было закончить не ГТВ, да, чем-то другим. Можно, ну, в принципе, это нормально, это хорошо. Мне говорили про ТикТок, что важно монтировать не где-то там буншот и так далее, а в самом, потому что пользоваться шрифтами тоже, и ТикТок и так далее. Нет, ну, шрифты можно добавлять поверх, я это вообще так же делала, да? Да. Просто вот залить ролик и туда эти шрифты тиктоковские добавлять. Это как, к примеру, сторис в Инстаграм снимаешь и льешь туда шрифт сверху. Все. Да?
Ой. Ну, Лиза говорит о том, чтобы имеешь в виду отдельно снимать, ну, нарезку, несколько видео снимать и потом нарезку делать, да? Ну, Через да, стороннее приложение. да, почему А нет? еще вопрос. Вот я сделала по образу и подобию своего товарища видео. У него 56 тысяч просмотров, а у меня 65. Я сейчас объясню, как работает. Нет. Да, очень множество. Я слышала, что рекомендации ТикТока работают так, что какой-то ролик, он дается там условно 10 людям, эти люди смотрят, точнее 50 людям, эти люди смотрят, оценивают, и только потом ролик идет дальше. Поэтому То есть вот есть такие моменты, да, вот, что, ну, TikTok, сами понимаете, это новая платформа, где нет пока ни монетизации, ничего нет, да? Люди просто пиарятся. Ну, да, тоже смотря как идти. Но мы должны понимать то, что если вот наши политические моменты в TikTok очень тяжело воткнуть, так как там сейчас все перемешку. В Инстаграме хотя бы там все это вот структурировано, сортировано, да, а в ТикТоке такого пока что нет. И вот то, что вносит, вот, к примеру, твой товарищ, да, вот, откуда я забыл? Из Новосибирска, да, это новое, и это просто вылетает в тренд на какой-то момент и сразу угасает. То, что он набрал там, ну, несколько тысяч просмотров, это хорошо, да, но мы же с тобой смотрели будущее, ну, следующие уже видео, да, они не так много просмотров набирали. То есть это на один раз вылетает и все. А еще я проанализировала перед этим занятием свой Инстаграм. Я подготовилась. И я поняла, что у меня, ну, я разделила свои фотографии на 3 категории, именно только по лайкам. Ну, то есть я не смотрела там по смысловой нагрузке, по моей какой-то ценности к этим. Есть посты, которые я душу вкладывала, все, то есть там. А где-то просто фотография, как одна из последних. Там просто сделала макияж, фотку сделала, и зарядный пластик. 106 лайков. Короче, для меня это типа высший пилотаж. Ну, Это вот, высшая категория. И я вот так разделила. Высшая категория – это от 90 до 100 и более. Разделила потом от 70 до 90. И все, что остальное, это, ну, такое идет. И, короче, у меня вот посты, я проанализировала, которые, ну, 90 и более, они, получается, 0 текста, 0. Это либо вот с Ленскими, где был костюм, ну, какой-то пилотаж, шок и шок-контент, или просто, ну, подтекстовый сексуальный. Короче, я не понимаю, с чем это связано. Вроде бы там вообще 0 всего, ну, то есть ты пролистнул, и все. ну, в этом и прикол. Это типа личный блог, Да, потому что, в как я этом поняла, это фишка. потому что личный блог и что, и что? Всё? Здесь есть 2 фактора. То, что если, во-первых, под фотографией есть текст, то его надо TikTok прочитать, политику не пропускает. прежде чем лайк. То есть, потому что если там вдруг что-то не то написано, то получается, что ты лайкнул эти мысли. И это одновременно и второй пункт того, почему это не заходит текст. Может, кому-то что-то не понравилось, вот мысли какие-то. сейчас у нас близится мероприятие 1 мая. Я уже говорил, давайте сделаем какой-то не флешмоб, а просто что-то интересное со своим Инстаграмом. Вот у многих я посмотрел. Сделай макияж. Можно так. Ну, Ты просто... вообще порвешь. Нет, ну просто у нас вот, я собираюсь вот немножко поменять вот стиль своего Инстаграма, да, в другую сторону, в плане того, что у меня был же вот этот вот, да, кто не спрятался, тот военкомат, да, добавить, не Ты фон, мы посмеемся? я в том плане то, что... Не та целевая история. Нет, я имею в виду то, что я хочу, вот, ну, мое субъективное мнение, да, вот, увидеть, к примеру, наш Инстаграм комсомола, да, вот, примерно с таким оформлением, только фон поменять, текст поменять, да, добавить лого и в таком духе. Давайте займемся TikTok, Instagram тогда. Вот TikTok. линейка. Ты уже там миллионник, все. Да, конкретно, чтобы комсомольскую. Давайте разработаем. Ну, просто вот тут нужна поддержка вот Славы, да, конкретно, потому что вот у Вячеслава в Одноклассниках, ну, хорошее количество просмотров, лайков набирается, да, а чтобы добиться
хорошего пиара и прогресса в какой-то социальной сети, к примеру, Инстаграм, да, мы должны в это же время задействовать все остальные другие. Не, Все ну, конечно, все страницы... Мы которые у нас должны есть, оставлять ссылки везде. То есть, если мы базируемся конкретно на Инстаграме, да, мы все вот в остальных социальных сетях кидаем ссылку на Инстаграм. Можно сделать еще такую тему, что если, например, YouTube и TikTok совмещать, то делать какой-то определенный, ну, допустим, ролик на 40 минут, какое-нибудь обсуждение, например, выставлять это на YouTube, и в ТикТоке брать вот этот ролик, резать на 7 частей, на какие-то мысли разные, разумеется, и выставлять в ТикТок. Ну, хорошая идея. София, ты войдешь в нашу команду? То есть, Елизавета, я понял. Давайте просто вначале, ну, это как останется как предложением, да. На сегодня мы закончим нашу тему. В принципе, мы разобрали очень много. Для нас это совершенно новый формат, вот я так скажу, да. У нас этим никто не занимался. Я очень много говорил, чтобы наши народные депутаты завели хотя бы себе по одному аккаунту в Инстаграме. Потому что, люди спрашивают, а где работа? Где работа? Авсентьева, вот. Все гоните. Авсентьева уже сказала, что Инстаграм – это платформа и площадка для общения с людьми. Она узнает их проблемы, их потребности и что их беспокоит, и решает их. Вот. Мы должны исходить тоже из этого. Мы должны, как я сказал ранее, мы должны удовлетворить их потребности. Хорошо. А так, в принципе, я хочу, чтобы у нас как-то команда какая-то образовалась, Слав, по социальному направлению. Вот. Давайте завтра, в пятницу, у нас подготовка же к этому первому. Завтра можно, если кто свободен, соберемся, давайте час-два посвятим этому, набросаем план, как ты говорил правильно, и уже потихоньку каждый на себя возьмет отдельные направления и соберем, может быть, в кучу. Допустим, скоро и 9 мая, вот свеча памяти ежегодная, опять отменю. 9 мая парад уже отменили. Да? Да, уже не будет. Опять ничего, вот и мы можем парад, свой парад. Просто мы должны, вот, к примеру, кто-то занимается постами, кто-то занимается текстом, да, кто-то занимается сторис, да. Это же вот как раз и есть вот социализм, да, разделение труда. Мы должны заняться этим. Пример. Давайте попытаемся сделать пример миллионного, я имею в виду, например, Инстаграма. Нет, сейчас многие блогеры-миллионники, они этими торгашами стали. Вот эти постоянные гивы, это все вообще гасит. Вот эти розыгрыши, они вообще очень интересуют. Касательно гивов, это реально хорошая штука для продвижения, когда у тебя много аудитории. Это же просто за деньги покупаешь аудиторию. Это совершенно другое. Гивы — это когда типа розыгрыш, там, какой-то айфонов. Упомянуть того или другого, да? И тебе нужно подписаться на него. Это сейчас все говорят, что это полный зашквар. Вообще. Во-первых, да, гивы отходят на второй план, но я готова их защищать, потому что это как способ набора аудитории, потому что все отписываются. После гивов все так или иначе отписываются, точнее, большинство, кто-то, конечно, остается просто так. И, соответственно, когда человек на тебя подписан, пока идет этот самый гив, ты в сторис всеми силами пытаешься эту самую аудиторию привлечь. В свой блог, да, оставить, прогреть так, чтобы все, типа, ты мой блогер теперь навеки вечные, но в итоге все равно как бы большинство, конечно же, отписывается. И для больших блогов, у тех, у которых, казалось бы, уже все, куда больше расти, куда еще рекламу брать, это отличный вариант. Массовый такой. Можно и презентацию включить, ложку слова. Да, там ложка слова уже. Не понял. Так. Надо, короче, да, там сейчас новые оттенки модные, все эти зеленые, синие такие, как будто зеленые. Как это вот? Это пожелатель. В принципе, да, вот мы сейчас закончим наш семинар, мастер-класс. Мастер-класс, конечно, грубо сказано, но нашу такую беседу
в котором мы разобрали наши проблемы и обозначили новые цели для будущей рекламы себя. Всем пока. Да. Да. Ой, Ева.